В прямом эфире «Чеченской вести» я, Рамзан Абуев, и мои коллеги-журналисты готовы поделиться с наиболее значимыми событиями. Ассаламу алейкум, и чем запомнится вторник, 21 апреля. Диалог о правах. Обсуждение актуальных проблем, защита прав и обмен уникальным региональным опытом. В Грозном адвокаты со всей России обсудили вызовы в сфере правозащиты. Код будущего. Мероприятие направлено на прямую поддержку учителей. Первый республиканский съезд учителей информатики открылся в столице. Кузница побед. На сегодняшний день созданы все условия европейского масштаба. Как готовят будущих чемпионов в Аргунской школе Олимпийского резерва. Рамзан Кадыров вместе с предпринимателем Микаилом Гуцериевым посетил строящийся исламский центр на проспекте имени Кунтахаджи Кишиева. Ключевым объектом комплекса станет мечеть имени пророка Мусы, мир ему, рассчитанная на 100 тысяч верующих. По словам советника главы Амрудия Делегириева, она станет одной из крупнейших в мире. Объект возводится за счет средств регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. В ходе визита руководитель республики сообщила о решении построить в Грозном медресе в честь матери Микаила Гуцериева Марьяма Хильговой. Гость высоко оценил развитие духовной инфраструктуры региона и темпы работ на объекте. На Харьковском направлении отряд «Апостол» спецназа «Ахмат» Министерства обороны продолжает успешно уничтожать живую силу и технику противника. Как сообщил в телеграм-канале Рамзан Кадыров, в ходе аэроразведки операторы БПЛА обнаружили на подконтрольную врагу территории укрытий с ненацистами, опорные пункты ВСУ и вышку связи. Координаты и цели были оперативно переданы группе управления ударными дронами. В результате точных попаданий дронов «Камикадзе» и сбросов боеприпасов нанесен существенный урон противнику. Уничтожены укрепленные позиции, выведена из строя связи и поражена живая связь украинских формирований. Председатель правительства Магомед Даудов провел рабочую встречу с заместителем министра МЧС России Алексеем Кострубицким. Стороны обсудили ход восстановления поврежденной инфраструктуры, меры поддержки пострадавшего населения, механизмы взаимодействия с федеральными органами власти. Особо отмечена роль Рамзана Кадырова, чей личный контроль и оперативные решения позволяют максимально эффективно решать задачи в условиях чрезвычайной ситуации. Лица главы Чеченской Республики Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова в первую очередь хотел бы поблагодарить МЧС России в лице Александра Вячеславовича. К сожалению, в Дагестане, Чеченской Республике есть повреждения инфраструктуры. Самое главное, что Рамзан Ахматович всегда нам напоминает, это люди. Мы стараемся не оставить каждого без внимания. Уже на второй день годы нуждающих в северном районе начали строить в Удремельском районе 143 дома, в Веденском районе 2 дома. Вот это те люди, которым не было никуда идти. Правильный подход в Чеченской Республике, мы это видим. Жители, это первоочередное, по статистике, по цифрам, вы идете очень хорошими темпами, по выплатам. Нерегулированные вопросы, которые есть, мы окажем содействие и уверен, что мы их урегулируем. После состоялось заседание межведомственного оперативного штаба по ликвидации последствий чрезвычайной ситуации под руководством заместителя министра МЧС России Алексея Кострубицкого. Участники обсудили текущую обстановку в пострадавших районах и комплекс мер по устранению последствий чрезвычайной ситуации. Далее уже в ходе видеоконференц-связи с представителями Дагестана и федеральных министерств детально проработали вопросы оценки разрушения и восстановления инфраструктуры в двух регионах. Оценочная комиссия осматривает пострадавшие территории, чтобы оценить нанесенный ущерб. Работа продолжится до полной стабилизации обстановки. Делаем одно общее большое дело. Мы помогаем в ликвидации чрезвычайной ситуации, которая произошла. Сегодня работаем в новом формате. Хотя я обещал, что теперь будут за два субъекта докладывать федеральные органы исполнительной власти
о той работе, которая здесь проводится, и планах он был так дешево. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова продолжает беспрецедентные гуманитарные миссии в поддержку жителей сектора Газа. Под кураторством секретаря Совета Безопасности Адама Кадырова волонтеры фонда раздали питьевую воду людям, оказавшимся в сложной жизненной ситуации. Волонтеры ежедневно расширяют масштабы поддержки, стремясь охватить как можно больше семей. Люди выражают огромную благодарность Рамзану Кадырову, Аймане Несиевне и всему чеченскому народу за внимание, заботу и за поддержку в трудные для них времена. Мир вам! Всевышний говорит в Священном Коране: «Во имя Аллаха Милостивого, Милосердного, вы сотворили из воды все живое». В то время, когда здесь наши родные переживают тяжелые дни, эта прекрасная инициатива становится посланием искренней любви и братства. Сегодня мы доставляем воду для питья нашим родным на севере Газы. Это дар от чеченского народа палестинскому народу. Да благословит вас Аллах и воздаст вам величайшим благом. Во имя Аллаха мы начинаем новое благое дело. Благодарим вас, Дустум, спасибо за воду. Мы выражаем благодарность чеченскому народу за подношение воды, и да благословит вас Аллах. Благодарим вас, Дустум. Спасибо за воду. Мы выражаем благодарность чеченскому народу за подношение воды Сакая, и да благословит вас Аллах. Более 100 адвокатов со всей страны собрались на научно-практической конференции в Грозном для обсуждения ключевых вопросов профессии. В фокусе внимания защита прав человека, профессиональная этика и роль адвокатских объединений. Репортаж Медины Мударовой. Впервые в истории Чеченской Республики адвокатское сообщество страны собралось в таком представительном составе. Обсуждение актуальных проблем, защита прав и обмен уникальным региональным опытом. Эти 2 дня в Грозном были максимально насыщенными. Более 120 участников, из которых 72 с других регионов. Среди них президент Федеральной палаты адвокатов Светлана Володина. Первые лица и президенты региональных палат съехались для обсуждения будущего института защиты. Всегда для профессионального сообщества важны цели. А цель у сообщества всегда одна – оказывать квалифицированную юридическую помощь. И мы обсуждаем пути, как сделать так, чтобы каждый, кому требуется юридическая помощь, ее получил и получил квалифицированную. Программа началась с торжественного открытия, в которой принял участие вице-премьер, министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати информации. Приветствуя делегатов, Ахмед Дудаев напомнил о непростом пути возрождения Чеченской Республики. На сегодняшний день это регион мира и созидания. Однако, по словам министра, в условиях внешнего давления, когда предпринимаются попытки подорвать доверие к госинститутам, роль адвокатского сообщества возрастает в разы. Предпринимаются попытки для того, чтобы подорвать доверие к государственным институтам, ну и в частности к системе правосудия. В контексте вышеперечисленных угроз, вызовов, роль адвокатуры, адвокатов, она значительно возрастает. На вас лежит большая ответственность. Сегодня юрист – это не просто адвокат, не просто профессиональный юрист, но и в первую очередь важнейший участник общественных процессов. В Чеченской Республике под руководством Рамзана Мача Кадырова укрепляется, развивается правовое поле. Обеспечивается квалифицированная правовая помощь для всех жителей республики. Нами, в частности, нашим Министерством по национальной политике и внешним связям, печати информации, заключено соглашение с адвокатской палатой региона о взаимодействии, в рамках которого мы работаем над повышением правовой грамотности. Уполномоченный по правам человека Мансур Салтаев, в свою очередь, сделал акцент на тесном взаимодействии с адвокатским сообществом. По его словам, на сегодняшний день одним из самых приоритетных направлений является правовая поддержка участников специальной военной операции. Мы ведем огромную работу с участниками СВО, поддержки их семей, и в этих вопросах очень сильно помогает нам адвокат. В любое время, когда возникают какие-то проблемные вопросы на приезд граждан, нам нужен срочно адвокат, я звоню Шангану. Адвокат работает, можно сказать, 24 часа в сутки со мной на связи. Я вижу эти лица тех адвокатов, которые мне помогают. Кульминацией официальной части стала торжественная церемония награждения. За многолетний труд и верность долгу десятки представителей сообщества получили высокие корпоративные награды. Ордена за верность адвокатскому долгу и за служение адвокатуре. Среди них как ветераны чеченской адвокатуры, так и лидеры региональных палат России.
Мероприятие продолжилась научно-практическая конференция «Актуальные вопросы адвокатской деятельности». Темы докладов охватывали самые острые углы профессии. География участников впечатляет. От Дальнего Востока до южных границ. Особое внимание было приковано к делегациям из новых регионов России. Я являюсь президентом Адвокатской палаты Донецкой Народной Республики. Как вы понимаете, у нас идут военные боевые действия, активные боевые действия. Поэтому я считаю, что я должен был приехать в Грозный, потому что на нашей стороне воюют сейчас граждане Чеченской Республики, оказывают нам как материальную помощь, так и военную помощь. Грозный встретил, я считаю, на высшем уровне, прекрасные люди, прекрасные отношения. Да, я думаю, что наши палаты будут взаимодействовать и дальше. В условиях современных вызовов адвокатура перестает быть просто юридическим институтом. Она становится мощным щитом в защите прав и свобод граждан. Мне очень приятно, что столь массово регионы президент Адвокатской палаты и во главе с федеральным президентом Адвокатской палаты России. Они сейчас приехали в Грозный, нашу республику, увидели, как у нас все процветающее, все с каждым днем все лучше и лучше. Они довольны, надеюсь. Конференция завершила свою работу, оставив после себя не только принятые решения. Чеченская республика в очередной раз доказала, что способна принимать мероприятия самого высокого уровня, становясь площадкой для формирования будущего всей российской системы правосудия. Медина Мударова, Адлан Хусаинов и Магомед Ахматов. Вести, Чеченская республика. Внедрение искусственного интеллекта, цифровизация образования, новые государственные стандарты обсуждали на первом съезде учителей информатики в Грозном. Он приурочен к 40-летию преподавания этого предмета в школах. В последние годы в IT-индустрии произошло немало изменений. Главный драйвер перемен – искусственный интеллект. О том, как современные технологии меняют школьные уроки информатики, в репортаже Турпалали Тайсумова. Это первый съезд учителей информатики Чеченской Республики. Он приурочен к 40-летию преподавания предметов в школах. Мероприятие, организованное Министерством образования и науки региона, Институтом развития образования и платформой Яндекс.Учебник, объединило около 300 учителей из разных районов субъекта. Если раньше это был абстрактный предмет, в котором дети имели весьма поверхностное представление, да, там 85-й год, ИВМ-машины, очевидно, не у каждого есть такая история. То есть сегодня информатика – это, по сути, наука об окружающем мире, о том, как мы взаимодействуем с теми цифровыми технологиями, которые вокруг нас, и независимо от того, пойдет ли ребенок потом дальше в IT-профессии, или пойдет в какие-то творческие профессии, или, я не знаю, будет развиваться с точки зрения какого-нибудь слесарного дела и так далее, информационные технологии все равно будут его окружать. Сегодня в рамках съезда мы говорим о 3 вещах. Первое – это о том, собственно, как изменился предмет. Второе – о том, как работать с искусственным интеллектом и как встраивать его в образовательный процесс, потому что он качественно изменяет систему образования и подходы к ней. Ну и третье, конечно, это о том, как поддерживать себя, как найти новое вдохновение до учителя. В ходе встречи педагоги обсудили актуальные вопросы будущего IT-образования, внедрение искусственного интеллекта, эффективные педагогические методики, сложности развития данного направления и пути решения. Сегодня невозможно, однажды пройдя курсы для чайников по информатике, всю жизнь работать в школе, не работая над самим собой. Первый девиз, который сегодня у нас возникает: так дальше жить нельзя. Я, наверное, уже раза 4 была в Яндексе на их ежегодном совещании, которое они проводят для регионов Российской Федерации. Я видела учителей информатики, и не только учителей информатики, а и учителей-предметников, которые, зная предмет информатики, понимают, как пользоваться всеми достижениями, чтобы урок сегодня был для детей интересным. Информатику можно назвать наукой об окружающем мире 21 века, ведь знания в области IT нужны не только специалистам данной сферы, но и в целом любому современному человеку. Поэтому каждый педагог должен уметь пользоваться всевозможными электронными платформами. Наши рекомендации будут руководителям образовательных организаций, что
чтобы при приеме на работу или после приема, чтобы организации, школы работали над цифровой грамотностью учителей и других сотрудников школы. Это очень важно. Кроме того, на съезде прошла церемония награждения победителей регионального рейтинга проекта Яндекс.Учебника «Кадровый резерв». Зарина Магомадова – одна из них. Преподавателем информатики работает уже 30 лет, обучая детей основам цифровых знаний. Самый интересный предмет в школе. Дети его любят. И я сама уделяю много внимания этому предмету. Очень удивлена была сейчас, что меня наградили. А вообще по Яндекс.Учебнику я работаю уже 5 лет. Там курс очень насыщенный, интерактивный, и ученикам тоже нравится. Докладчики рассмотрели современные подходы к преподаванию информатики и стратегии повышения успеваемости учащихся в этом направлении. Мероприятие направлено на прямую поддержку учителей, которые играют ключевую роль в подготовке будущих IT-специалистов со школьной скамьи. Турпа Лолита Исумов, Ислам Нацуров, Вести, Чеченская Республика. С начала года Россельхознадзор проконтролировал вывоз за рубеж 8 тысяч тонн сельскохозяйственной продукции из Чеченской Республики. Почти половину этого объема, 3250 тонн, составил сушеный нут. Также экспортировали муку, рис, чечевицу, отруби и семена кориандра. Основные направления поставок – Казахстан, Афганистан, Азербайджан и Ирак. Каждая партия товаров прошла исследование в лабораториях. По итогам контроля выдано 400 фитосанитарных сертификатов, подтверждающих соответствие продукции требованиям стран-импортеров. Как получить поддержку, оптимизировать налоги и вывести на онлайн-рынок местный товар? Ответы на эти вопросы прозвучали на первом форуме по торговле на маркетплейсах. Мероприятие торгово-промышленной палаты стало практической площадкой для роста бизнеса. Главный секрет эффективных продаж в репортаже Мадины Кураевой. Один клик, и товар из Чеченской Республики уже в корзине покупателя за тысячи километров. То, что еще недавно казалось перспективой будущего, сегодня становится реальным инструментом развития бизнеса. В Грозном прошел первый форум по торговле на маркетплейсах. 2026 год указом уважаемого Рамзана Ахмадовича объявлен годом развития горных районов и развития малого и среднего предпринимательства. И, конечно же, торгово-промышленная палата всячески задействована в данном вопросе. У нас прибыло около 20 гостей со столицы, которые занимаются продажами на электронных площадках, на маркетплейсах. Они изъявили желание познакомиться с производителями Чеченской Республики, чтобы продвигать их товары на маркетплейсах. Масштабное деловое мероприятие объединило представителей власти, институтов развития, экспертов в отрасли и предпринимателей. Главная цель – развитие электронной коммерции, поддержка бизнеса и расширение возможностей региональных производителей. Чеченская Республика уникальна наличием производителей, которых нет больше нигде в регионе. Это и производители местных сладостей, это и соки-воды, это и очень интересные товары легкой промышленности, одежда, это замечательные национальные орнаменты, это прекрасные платки для женщин. Соответственно, вся эта продукция в ближайшее время, благодаря нашему форуму, мы надеемся, появится на маркетплейсах. Организатором форума выступила торгово-промышленная палата Чеченской Республики при поддержке Министерства экономического и территориального развития региона. Маркетплейсы – это как бы составляющая инфраструктуры этого цифровой торговли. И со временем объем цифровой торговли будет увеличиваться, и, соответственно, будет спад розничной торговли. Поэтому нам нужно быть в тренде, нужно знать, что это такое, нужно развиваться, участвовать. Основными темами для обсуждения стали вопросы выхода на электронные торговые площадки, получения мер государственной поддержки и практические аспекты работы в цифровой среде. Сегодня маркетплейсы становятся не просто площадкой для продаж, а реальным инструментом роста бизнеса. Если раньше предпринимателям приходилось самостоятельно искать клиентов, теперь достаточно просто грамотно представить товар онлайн, чтобы выйти за рамки регионального рынка.
Своим опытом поделились ведущие эксперты отрасли. Они рассказали о масштабировании продаж на маркетплейсах, поделились конкретными кейсами, решениями и цифрами. Я расскажу про 5 своих ошибок в бизнесе и как мы их решали. Это достаточно серьезные ошибки, с которыми каждый может столкнуться, но лучше, конечно же, их заранее избежать. Расскажу о методах, о технологиях продвижения на маркетплейсах, как работать с покупателями, как продвигать свой товар, ну и, конечно же, как больше расти в выручке и зарабатывать. Основной плюс маркетплейсов – это именно свобода, это возможность роста, развития и действительно возможность ведения бизнеса из любой точки страны. Абдулкидим Исарханов – предприниматель с многолетним стажем. Его компания занимается производством различных видов копченого курдюка с разнообразными вкусами и натуральными специями. Продукция уже успела завоевать любовь жителей республики. Сейчас бизнесмен планирует начать продажи на маркетплейсах по всей стране. Online marketplace это куда урал есть. Дукка келом министерство экономики, но мо поддержка сунцуагор marketplace لا يوخر مال بدي دوغي أصلا سايتي боюсь по предпринимательству это юхш выхи أصلا. Форум стал важным шагом в формировании современной предпринимательской экосистемы региона, ориентированной на цифровую трансформацию и развитие электронной коммерции. Мадина Кураева, Магомед Басаев, Магомед Ахматов. Вести, Чеченская Республика. В Чеченской Республике запускают новые ежегодные выплаты для семей с детьми. С 1 июня 2026 года семьи с 2 и более детьми до 18 или до 23 лет при условиях очного обучения смогут получать выплату от социального фонда. Право на помощь есть у официально работающих родителей, зависит от уровня дохода. Он не должен превышать 1,5 величины прожиточного минимума. Подать заявление можно с 1 июня по 1 октября через госуслуги, МФЦ или отделение социального фонда. Большая часть данных подтягивается автоматически, что делает процесс оформления быстрым и удобным. С 1 июня 2026 года семьи Чеченской Республики с 2 и более детьми могут получить ежегодную семейную выплату. Она предназначена для российских семей, в которых воспитываются 2 и более ребенка до 18 лет или до 23 лет при условии их обучения на дневном отделении в учебном заведении. Суть самой выплаты заключается в возврате 7% из 13% налога на доходы физических лиц, начисленного родителям в прошлом году. В Аргунской школе Олимпийского резерва воспитывают будущих звезд спорта. На татами секции дзюдо и самбо ежедневно тренируются десятки ребят. Сила, техника и характер – все это закладывается с самых юных лет. Поддержка опытных тренеров и современная база помогают юным талантам делать уверенные шаги к спортивным вершинам. Репортаж Ахмеда Рамазанова. Дзюдо и самбо в Аргуне не просто виды спорта. Тут этим дисциплинам уделяют особое внимание. Спортивные секции основаны еще в 1995 году при городском отделе образования как детско-юношеская спортивная школа. Благодаря своим успехам в 2020 получила статус Республиканская спортивная школа Олимпийского резерва. Основоположником развития видов спорта дзюдо и самбо в городе Аргун является заслуженный тренер СССР по самбо и дзюдо Аюбов Ибрагим. Многие его ученики с 1995 года представляли на спортивных аренах данное учреждение. Ибрагим Аюбов начал путь тренера в 1975 году. В те времена тренировки проходили в примитивных условиях, но интерес к этому виду единоборства дал толчок к открытию нового просторного спортзала, который по сей день функционирует и является центром подготовки спортсменов международного уровня. С прихода первого президента, и когда были созданы все условия, мирные рельсы, у нас были все условия. На соревнования проходил, он сам лично участвовал, выходил навстречу, вел беседу. На соревнованиях в Москве даже мы встречались. За пределами он даже бывал такой, он был доступный. И после, когда стал главой Рамзан Ахматович, герой России наш, на сегодняшний день созданы все условия европейского масштаба по всем видам спорта. И сегодня наша задача оправдывать вот эти все условия и добиваться успехов. На сегодняшний день у нас в Аргуне мы в 6-7 школах положили спортивные ковры, самбо и дзюдо. В Аргуне здесь. У нас тут работают до 35 тренеров.
Адлан Бисултанов пришел в мир спорта еще в юном возрасте, вдохновившись старшим братом. За свою спортивную карьеру достиг немалых успехов. Многократный призер различных соревнований федерального и международного уровня, самым большим достижением стал статус чемпиона Европы по дзюдо. Сейчас передает свой богатый опыт подрастающему поколению. В первую очередь мы развиваем их комплексно. Развиваем технику, тактику, функциональную выносливость, физическую подготовку делают они хорошую. И воспитательный процесс тоже идет. В зале тренируются атлеты разных возрастов, начиная от 5 лет. Благодаря опытным тренерам все выкладываются на 100%, чтобы проявить себя на соревнованиях. Тренировки стабильно, 2 тренировки у нас бывает. Утром ОФП, это обязательно дзюдо нужен. И вечером основная тренировка на татами. И уже в таком темпе лет 10 будет тренируюсь. И такие тренировки дают свои плоды. На последних соревнованиях аргунские борцы в очередной раз доказали свое мастерство на татами. Сразу несколько воспитанников школы стали призерами первенства России. Смотря на своих подопечных, тренер уверен, что имена чеченских дзюдоистов станут известны на самых престижных турнирах мира. Ахмед Рамазанов, Саид Мусаев, Сайцелим Ампукаев, Вести, Чеченская Республика. На этом пока все. Много интересного контента смотрите на аккаунтах Вайнаха в социальных платформах.